gölgesi aşiretin üzerine düştüğünde sevdiklerime ne olacak? Bir kalbe çok kişi sığar. Ama ruh birine aittir. Peki benim ruhum kime ait? Sen öleceksin ki ben yaşayayım. Serhat'ı ben mi boğum? Yapar mısın? Ben Serhat Yel. Sessizce ölüyorum bugün. Здравствуйте, дорогие подписчики! Добро пожаловать на мой канал. Не забудьте подписаться на мой канал, чтобы получать уведомления о новых видео. Шок в особняке после выстрелов Серхата не ограничится только выстрелом, он превратится в глубокую трещину, которая распространится по жизни каждого. В момент, когда Серхат падает, время словно останавливается, крик Мелика, застывший взгляд Йылдыз и рефлекс Султана Ханема взять ситуацию под контроль, все это прозвучит одновременно. Серхата с тяжелыми ранениями доставят в больницу, его сердце почти остановится, но после долгого и рискованного вмешательства врачей оно снова начнет биться, и этот момент станет переломным, когда Серхат во второй раз цепляется за жизнь. Выживание Серхата принесет облегчение всем, но это облегчение будет недолгим, потому что ничто уже никогда не вернется в прежнее состояние. Как человек, столкнувшийся со смертью, Серхат начнет по-другому смотреть на жизнь, людей и отношения. Он будет яснее задаваться вопросом, кого он хочет поддержать, кому причинил боль и ради кого хочет жить. Эти вопросы заставят Серхата не просто выбирать между Меликом и Йылдыз, но и принимать решения между совестью и сердцем. В этом процессе Йылдыз и Мелек невольно окажутся на одной эмоциональной почве. Оба испытают возможность потерять Серхата, оба будут ждать у одной и той же двери больницы, оба будут дышать одной и той же неуверенностью. Этот общий страх временно смягчит их, и молчаливое понимание заменит их соперничество. Мелек впервые по-настоящему увидит отчаяние в глазах Йылдыз, а Йылдыз не сможет отрицать искренность слез Мелика. Эта связь сблизит их, но не сделает друзьями, она лишь отдалит их от вражды. По мере выздоровления Серхат заметит, что окружающие его люди меняются. Он увидит Султана Ханема более осторожным, Акифа более тихим, но более опасным, Мелек более хрупкой, но более сильной, а Йылдыз более отстраненной и замкнутой. Эти изменения заставят Серхата осознать влияние своего существования на жизни других, и это осознание приведет его к более серьезному переосмыслению совести. После этого переломного момента Серхат захочет разобраться, с кем он хочет продолжить свою жизнь. Его брак с Мелек перестанет быть просто вопросом любви, а станет семьей и ответственностью. Ребенок в утробе Мелек будет казаться Серхату не просто младенцем, а вторым шансом, который дала ему жизнь. Поэтому совесть Серхата будет тянуться к Мелек, и желание защитить ее и восполнить неполную семью возобладает. Йылдыз почувствует это стремление Серхата и внутренне примет его. Йылдыз начнет замыкаться в себе, не для того, чтобы не причинить боль Серхату, а чтобы избежать дальнейшего саморазрушения. Это замыкание приведет к глубокому одиночеству во внутреннем мире Йылдыз. Она будет думать, что ее существование всегда заканчивается несчастьем других, и поэтому решит, что уход – правильное решение. Если Серхат выберет Мелек, Йылдыз покинет особняк молча, не оставив после себя ни борьбы, ни расплаты. Этот уход будет не побегом, а жертвой. Йылдыз будет видеть себя человеком, отказавшимся от любви, но сохранившим свою честь. Если Мелек выберет Серхата Йылдыз, ее жизнь приобретет совершенно другой оттенок. Мелек воспримет это решение как предательство, чувствуя себя вдвойне одинокой из-за беременности. Это одиночество либо заставит Мелек полностью замкнуться в себе, либо превратит ее в более сильную, уверенную и независимую женщину. Мелек выживет, цепляясь за материнство и направляя всю свою любовь к ребенку. Тем временем Акиф будет использовать свое молчание как маску. Пока все радуются выживанию Серхата, для Акифа это будет разочарованием. Акиф продолжит видеть в Серхате самое большое препятствие на своем пути к власти и будет постоянно преследовать мысль о его устранении. Эта мысль будет расти со временем и подпитывать темную сторону Акифа. Йылдыз, обнаружив письмо Юсуфа Серхату, узнает из него мрачные секреты Акифа. Эта правда потрясет Йылдыз и поставит ее перед сложным выбором.
Рассказать об этом султану Ханым перевернет все с ног на голову, но молчание будет означать соучастие в этом зле. Йылдыз останется одна с этим бременем и должна будет подумать, какова цена правильного поступка. Что касается Ашира, обремененного чувством вины за убийство Серхата, он уйдет в горы. Горы станут для Ашира не убежищем, а изгнанием. Он изолируется от общества, семьи и близких, наказывая себя одиночеством, и это одиночество поглотит его изнутри. Сердце Серхата снова начнет биться, но что-то умрет внутри него. Его прежняя безрассудность, прежняя легкость и прежняя уверенность исчезнут. На их место придут нерешительность, ответственность и тяжкое чувство вины. Если Серхат умрет, это будет не конец, а крах. Мелеков доведет, Йылдыз будет винить себя, Ашир будет жить как убийца, Султан Ханым потеряет свою власть, а Акиф еще больше погрузится во тьму. Смерть Серхата станет бесконечным наказанием для всех. Поэтому ни жизнь, ни смерть Серхата не будут спасением. Каждая возможность откроет дверь к новым страданиям. Эта история больше не будет о том, кто кого любит, а о том, кто за что платит цену. Каждый шаг, сделанный с этого момента, будет формировать не судьбы персонажей, а их совесть. На этом мы подошли к концу еще одного анализа. Вы можете поделиться своим ценным мнением в комментариях. Не забудьте подписаться и включить уведомления, чтобы получать больше видео. Увидимся в следующем видео. Берегите себя. До свидания.